со Нам сколько вы говорите уже? 38 лет я ходил. 64 года, вот по 2002 по-моему. А потом ноги ж болят. Ну, было много рыбы раньше. Вот самое... Оснастей а не было, все самодельные блесны, все. А сейчас снастей полно, рыбы нет. Рыбы нет. Ну, снасти дорогие. Вот удочка 207 рублей. На это еще дешевая, три года назад покупал он даже цена там есть. А сейчас есть и по 400, и по 500. Есть за доллары снасти. Ну то. Ну поймать что-то можно, все равно. Да ловится. Ловится. На вот раньше самое такое, что вы можете вспомнить? Ну сейчас щук крупных. А так в основном я не карапятник. я такой для отдыха хожу отдыхать от асфальта отдохнуть. Ага. <с> от асфальта отдохнуть? Да. Правильно. Тут не выпиваю. Там, где асфальт, там выпивается. А вот на речке никогда не пью. Но ну, отдыхаете хорошо. Ну, отдых хороший. <с> да, даже и тормозов два раз не беру. <с> Потому что не хочу.